Алло. Здравствуйте, а это Игорь Устинов, печник. Да, да, здравствуйте. Меня зовут Дмитрий, я самостройщик, делаю печку, смотрю на ваш YouTube-канал. У меня простой вопрос, на который не могу найти ответ. Нужно ли под лежанкой делать колпак? Просто в одном из видео я вижу, что вы не делаете колпак, когда там барбекю-комплекс делаете. Если лежанки, то везде у меня каналы. Канал, то есть, прямые каналы без колпака, Да, без подвертки. да. Все, Игорь, вы меня просто выручили. Огромнейшее вам спасибо. Извините, что я вас отвлек. Ничего, спасибо вам, до свидания. До свидания. Вот кто ищет хорошего печника, хорошего мастера, я порекомендую Игоря Устинова. У него канал «Печное ремесло». Он подробно рассказывает, как класть печи. Я, когда смотрел этот канал, именно этот человек меня смотивировал, то есть, вернее, даже не то, что смотивировал, а, наверное, убрал страх перед самостоятельной выкладкой печи, потому что я думал, а вдруг появятся трещины, а вдруг что-то не так пойдет, а вдруг там дым не будет проходить по каналам. Поэтому благодаря ему я смело кладу свою печь. Еще кого я могу порекомендовать, это Игоря, Артема и Максима из Белоруссии, из Осиповичей. Блин, вот такие мастера. Ребята молодые, но кладут такие великолепные печи. Профессиональная работа, просто загляденье. Причем там у них есть Максим, он редко попадается на камеру, но он такой резчик, он там все эти углы подрезает кирпичей. Такие красивые печи выходят, просто загляденье. И причем, знаете, вот если вы решили самостоятельно сложить печку, смотрите просто вот этот канал, YouTube-канал ребят из Осиповичей, и повторяете один в один, и у вас печка получится однозначно рабочая, будет великолепно работать. Но это не только эти мастера такие вот хорошие, потому что если, например, еще и других посмотреть, вот с Украины есть Алексей Стопчик. Это вообще мегамозг. Человек там подробно все расскажет о движении дымовых газов. У него много порядовок. Тоже смотришь, можно все повторять, и у вас печь однозначно с первого раза получится. Михаил Хатинян. Хатинян, я там прошу прощения, если неправильно фамилию говорю, потому что этот человек, наверное, тоже может смотреть мой видеоролик. Я просто запомнил эту фамилию, потому что есть пиво Хайникин, а у него такая фамилия Хатинян. Тяжело мне выговорить эту фамилию, но суть то, что тоже человек мегамозг, у него столько порядовок, он так подробно рассказывает, и вообще на видео очень приятный человек, который кладет великолепные печи. Копируйте, просто один в один повторяйте за ним все, и у вас тоже получится великолепная печь. Так что информации в YouTube очень много. Можно сэкономить время, не ходить там на какие-нибудь курсы, а просто посмотреть YouTube. И я думаю, что классно все будет получаться. Потому что, например, мне очень понравился Владимир Вишняков. Он выкладывает печи, потом их разрушает, потом выкладывает такие маленькие печи из таких маленьких кирпичей, зажигает там бумагу, показывает, как вот дым, газы проходят, какие печи лучше, колпаковые либо канальные. Заглядение. Причем этот человек эксперименты реальные устраивает. Вот если вы видели дверку, я клал прочистную дверку внизу прокладывал. Ведь многие же люди могут сказать: о, так делать нельзя, нужно вниз 2 гвоздя, сверху 2 проволоки, проволоку потолще. Так вот, печи ставит прочистные, а потом их сломом выдирает, он вот так вот дергает, там показывает, насколько они прочно держатся. Просто посмотрев такое видео, это вот, знаете, сразу становишься таким уверенным, ты понимаешь, что перебарщивать незачем класть много металла в печку, незачем там излишне армировать ее. Кого еще могу я порекомендовать? Знаете, наверное, печника Жаркова.
я могу порекомендовать. Я вот не помню, к сожалению, как его зовут по имени, но тоже хороший печник, потому что он классные лежанки делает. И он использует в своей системе металлические уголки. И этого не боится показывать свои ошибки, не боится показывать особенности кладки печи. Вот, доказывает, что уголки и металл в печи тоже имеет право на жизнь, и это никак не вредит печи. Ну вот смотрите, у меня тут лежанка, да, это довольно узкие каналы. То есть если взять вот кирпич, то есть здесь один кирпич вот так вот он проходит, а у него лежанки 2 на 2 метра, там, или 1,40 м, там вообще на такую какую-то длину непонятную, такие здоровые печи. Конечно, здесь-то я могу кирпичом вверх заложить, чтобы сделать лежанку, а у него там такие габариты, он использует металлические уголки, и печь живет, ничего с ней такого плохого не происходит. Тоже загляденье. Николай Золотарев, у него столько порядовок, тоже можно выбрать хорошую порядовку для своих там нужд, для своих габаритов помещения и класть в печь, и вы будете довольны. Кто еще? Да, в принципе, очень много, вот так вот, хороших печников. Я просто перечислил тех, у кого можно посмотреть, как класть лежанку, потому что, если, например, вам лежанка не нужна, то и другие печники тоже подробно рассказывают о том, как класть печи, например, Гловацких Александр, да, Гловацких Александр, кладка печей в Ижевске. Там тоже много полезной информации. У других печников полезных информации. Ну, чем дальше, наверное, тем, наверное, ничего не скажу, просто иногда печники, конечно, попадаются странные люди. Печники же, они как и рыбаки, то есть многие печники, они как и рыбаки, они любят привирать. Мои печи не трескаются, мои печи крутые и так далее. Ну, я таких даже и рассматривать не хочу. Я перечислил именно тех людей, которые заслуживают уважения, внимания. И если вы захотите заказать хорошего печника, заказывайте из Беларуси, из Украины, из России. Закончил я 6-й ряд и уже выставил угловые кирпичи. На 7-м ряду у меня будет перекрытие лежанки.